как чихнуть хочется. Время, сколько время? Быстрее, покажите мне часы, быстрее, надо посмотреть время. Ага, без 15:12. Ага, пол-11, пол-10, пол-12. Вам подарят яхту. Как? Вы не знали, что чихание имеет значение в зависимости от времени суток? Тогда я вам сейчас все расскажу. С 8 до 9 утра у тебя появится белокурый поклонник. С 9 до 10 учителя будут к тебе особенно требовательны. С 10 до 11 найдешь крупную сумму денег. С 11 до 12 ты добьешься успеха, даже если сейчас у тебя опускаются руки. С 12 до 13 ой, кому-то предстоит много дел по дому. С 13 до 14 попадешь в неловкую ситуацию. С 14 до 15 тебя пригласят в гости. С 15 до 16 совершишь приятную покупку. С 16 до 17 к ссоре с близким другом. С 17 до 18 кто-то в тебя втайне влюблен. С 18 до 19 тайные враги действуют, ожидай подлости и коварства. С 19 до 20 присмотрись, кто-то из близких нуждается в твоей помощи. С 20 до 21 твоя мечта исполнится. С 21 до 22 ну пора спать, в общем-то. Likey